в Китае совершенно обычные вещи могут оказаться необычными. Как минимум это удивит, покажется странным, а может напугать и шокировать. Сегодня я приготовил 5 сюжетов как раз о таких 5 китайских особенностях. Ну что, поехали? Все начинается с попытки взять такси в аэропорту столицы Китая, городе Пекин. За такси выстроилась огромная очередь, для которой, прошу заметить, уже построены коридоры, чтобы очередь шла змейкой, а не растягивалась по всему аэропорту. То есть это не случайный аврал, а это нормальное каждодневное явление. Примерное время ожидания — 1 час. Наконец очередь подошла. Взяли такси. Китайский таксист гонит со скоростью 140 км в час. Любит скорость? Вообще любит. Он говорит, не переживай, я 5 лет гоняю в аэропорт и обратно. В Китае к детям особенное отношение. И это неудивительно. Ведь в стране с законодательно утвержденным ограничением рождаемости иметь много детей – непозволительная роскошь. Дети пользуются в Китае совершенно неожиданным видом свободы. Они могут какать и писать где захотят. Вот, например, на рынке. И никто не напрягается. Более того, в детских штанишках делается специальная прорезь, чтобы ребенку осталось лишь присесть, и штаны снимать уже не нужно. Интересная альтернатива памперсам. На одной из улиц города Пекина есть даже скульптура малыша в штанишках с прорезью. Так сказать, отлита в бронзе. Китайская медицина известна своей экзотичностью. Очень популярны разнообразные виды иглоукалывания и другой нетрадиционной медицины. Но даже и у традиционной медицины найдется чем удивить. Заболел живот, они идут и сразу же ставят капельницу. То есть они склонны делать вот это. Не таблетки покупать, там, ничего. Сразу же пошел и поставил капельницу. А вот в этом вообще есть что-то потустороннее. Выглядит завораживающе. А вот к этому сюжету требуется предисловие. Китайский язык устроен так, что в него невозможно импортировать европейские слова, как они есть. Например, в русский язык внесено множество слов из английского, немецкого и других языков. Менеджер, например, он и в английском, и в русском одинаково звучит. А вот в китайский так нельзя. Они не понимают не только наши слова, но и наши звуки. Они просто не могут их осмыслить, повторить и запомнить. Без особой подготовки, впрочем, так же, как и мы их. И это же
распространяется на географические названия и на имена. И вот момент. Нам присваивают китайские имена. 他不是叫尼恩吗？对，乐恩，乐恩，乐爱，也是恩爱呢。他呢？乐恩，乐爱，啊这样两个组起来不是恩爱呢？恩爱， Ай, радостно. Мне нравится. А это любовь, да? Вот. А Л радостная. 恩爱，乐恩，乐爱， Ай, о, 真好。 Это может показаться очень странным, но у китайцев не принято плавать, купаться и загорать. Среди них есть спортсмены и люди, которые занимаются плаванием серьезно, но в обычном режиме они гуляют по пляжу в одежде и не загорают. Вернее, они, конечно, купаются, но вот таким примерно образом в спасательных кругах и на небольшой глубине. Ну, а дети — это всегда дети. Они счастливы. Так китайцы отдыхают на пляже, играют в игры, скачут на скакалке и тому подобные развлечения. Понравилось видео? Поставь этому видео лайк. Но это еще не все. Следующая серия посвящена технологической мощи Китая. Это впечатляет. Спасибо за внимание и до новых встреч в эфире.